Летние шалавы на тусовку собрались, мнутся на ногах костлявых, все изрядно нажрались. Совсем недавно на загородных виллах Москвы жил-был наркобарон Чих-Пых. Вы спросите, почему Чих-Пых? Мозгами пошевели, дорогой. Он же травку курил. Государственный номер его Мерседеса даже был Чих-Пых. Однажды, в студеную летнюю пору, он из дома вышел, хотел покурить. Заодно бабло 100 чик срубить, пивка хлебнуть, шаурма скушать. Вай, совсем забыл, он же еще и поэт был. Вай, пиздец без умора, как баран резаный. Если я скурю всю травку, не беда. У меня ее навалом, да. Я ее растил поллета, а потом косил поллета. А также поливал, удобрял, забивал. И собрал пиздатый урожай. Да. Хорошо живет на свете Чих-Пых-Пых. От того, что курит травку пых-пых-пых. И неважно, чем он занят, если он бухать не станет. А ведь он бухать не станет, если, конечно, план не закончится. Да! Трам-парам-парам-парам-парам-пам-пам. Трам-парам-парам-парам-парам-пам-пам. Трам-парам-парам-парарам. Трам-парам-парам-парарам. Не понял. Это все неспроста. Кто-то банчит планом. Без моей крыши. А если ты их банчишь планом без моей крыши, то мне не идет бабки. Как, дохода нет? Что же делать? Блин, это все неспроста, да. Надо валить всех. Валить их нахер. Брать и убивать. Ой, ужас. Тяжело так. На шейпинг надо походить. Ой, как тяжело. Нахуй. Конкуренты злые вы. Как хочу дать вам пизды. Непонятно почему. Я лечу. Ё, блядь! Короче, говно какой-то получился. Пошел Чих-Пых за братвой, а в частности к своему подельнику по бизнесу Пыхточку, чтобы разобраться с конкурирующими барыгами. Здорово, баклан. В натуре. Здорово, свинья. Свинья, дай гондон. Летающий. Да, я как раз шел мимо и думал, а нет ли у Пыхточка гондона летающего? А зачем он тебе нужен? Барыги. Чё? Барыги. Кто ж с летающим гондоном на барыг ходят? А совсем недавно Пыхточок на стрелу ходил к Осому, тот ему бабло должен был. Гондоном и расплатился. Бартер типа. Какой тебя больше уносит? Вот что, когда идешь на разборку, главное эффектно появиться. Если гондон будет банановый, то они подумают, что это шмара, и трахнут меня. А если гондон будет с усиками, то они подумают, что это грузин. Пришел за планом. А если они мазу просекут и трахнут тебя? Может и трахнут, а может и нет. А я притворюсь, что у меня менстряк. Может побрезгуют? Тогда тебе лучше взять с усиками. Да,
У тебя есть парасолька? Парасолька? Видишь ли, я как раз подумал. А не захватить ли нам с собой парасольку? Вдруг барыги тебя на голову насрут? Ага. Du bist der Tonscheide, treu dir sein für alle Tage. Nein! Да. Подержи. Теперь я совсем как настоящий черный грузин. Качай резину. Ага. Ага. Поехали. Маза! Ну чё, заебца? Ну сейчас кто-то отгребет. Бля, буду отгребут волки позорные. А если я отгребу? Ни хрена, я тебя с земли прикрою. Ладно, свинья, утешил ты меня. А ну, барыги, выходи по одному. Чё за грузин тут к нам приперся? Он разборок захотел. Пахтачок! Чё? По-моему, барыги меня выпалили. Сомневаюсь, косматый. Ахес! Чё у тебя с голосом, свинья? Си-си, да прикурил тут немного. У меня в кармане косой завалялся. Свинья! Ну ты вообще офигел, я ж тоже хочу. Что делать? Пятачок, открывай зонтик и бегай взад вперед, а то сейчас срать начнут барыги. А может повезет, если половой рефлекс увидишь. Ага. Кажется, срать собираются. Ой, засрут. Ой, кажется, засрут. Да вы чё, пацаны, совсем охуели? Без моей крыши банчить планом. Я же чихпых. Свинья, блядь! Чё, блин? Я тут все обмозговал и понял. Свинья, бля, буду, это не те барыги. Совсем не плановые. Они не планом банчат, а Герычем. Так, надо их пиздануть. А как? Ща пораскину мозгами. Ой, только бы не насрали. Кабан! Шо? У тебя зенитка на хате есть? Есть! Без понтов тащи ее сюда! Ага. Эй, барыги, подходи по одному, я ваш мама дел. Блять, не стой сзади! Ёбжешь, рылый! Зенитка к бою! Барыги, моздай! Ты что, косой? Да, есть немного. Да ты целься, придурок! Ты мне еще в шоколадный глаз попади! Ща порву я их всех нафиг. Давай, кабан, стреляй быстрее! Ага. А, бля! Получил толстый. Ну ты падла укуренная, спущусь, жопу на британский флаг порву. Ага. Ну, свинья, ну ты падла, опять я падаю, ну гад, убью нахер. Чих. Пых. Чих-пых. О, бля. О, бля. О, бля. И вот так, друзья мои, благодаря своему подельнику по бизнесу Пихтачку, чих-пих, отгреб. Просто отгреб. Ну ты свинья, в натуре свинья. Пошли лучше дунем. Это конец. Просто конец какой-то. Теперь посмотри этот мультик еще 20 раз, позови соседа, покажи ему и сделай вывод. И тебе будет счастье. Много-много счастья. Джага-джага.